Assalomu alaykum, hurmatli qush ishqibozlari. Sayroqi mo'jizalar, ya'ni Pevchi chudisa kanalimizning foydalanuvchilari. Sizlar bilan uchrashib turganimizdan ziyoda xursandmiz. Доброго времени суток, дорогие друзья, уважаемые любители птиц. Мы искренне рады очередной встрече с вами. Мухтарам дуслар, бугун бир қатор каналимиз фойдаланувчиларининг такликларига таянган ҳолда мен ўзим уй шароитида парваришлаётган сайроқи қушчаларим ҳақидаги лойиҳани эътиборингизга ҳавола қилмоқчиман. Умидворман, бу сайримиз ҳам кўнглингизга ҳаловати нур бахш этади. Уважаемые любители, по просьбам некоторых пользователей нашего канала сегодня решили снять ролик, посвященный моим птицам, которых я содержу в небольшом балкончике. Через несколько минут мы обязательно туда с вами вместе отправимся. Hozir yonimda ko'rib turganingizdek bir qator kitoblar. Bu kitoblar turfa yillarda turfa olimlar tomonidan bitilgan. Bu kitoblarda olimlarning qushlarga bag'ishlangan fikrlari, ularning qalblarida to'plangan ilmu ma'rifatlar ko'chgan. Bir so'z bilan aytganda, bu kitoblar qushlar olamiga bag'ishlangan. Эти книги, которые вы сейчас видите на экране, они посвященные птицам, в основном певчим птицам. Авторами книг являются многие знатоки, профессора, большие любители содержания и изучения птиц и в природных, и в домашних условиях. Эти книги я приобретал в разные года в Ташкенте. Некоторые их мне подарили мои близкие друзья. Кстати, вот есть книжка, она книга, точнее, ее мне подарил покойный профессор Олег Вильевич Митропольский. Это было в 2014 году, когда мы у человека брали интервью. Он подарил мне эту книгу, автором которой является великий ученый Николай Алексеевич Северцев. Он когда-то приезжал в Туркестан и изучал фауну Туркестана. Эта книжка в 1873 году была издана. То есть уникальная книга. Кстати, в этой книге Николай Алексеевич Северцев описывает соловья Гафиза. Hurmatli do'stlar, bu kitoblarni menga bir qator qadrdonlarim ham sovg'a qilishgan. Undan tashqari Toshkent shahridan, turfa joylardan bu kitoblarni xarid qilganman. Xususan professor Oleg Vilyuch Mitropolskiy tomonidan sovg'a qilingan ushbu kitob, ya'ni Nikolay Alekseyevich Severtsev qalamiga mansub 1873 yil nashrdan chiqqan ushbu kitob unikal darajadagi kitob. Bunday qadimiy kitob menda faqatgina yagona. Tasavvur qiling, 100 yildan ziyod vaqt o'tdi oradan. 150 yilga yaqin ekan. Qarang, 1,5 asr. Bu kitoblar orasida mana shu kitobni alohida e'tirof etmoqchi edim. Bu kitobning muallifi taniqli rus olimi professor Lev Borisovich Byoma. Kitob "Jizn ptits u nas doma" deb nomlanadi, ya'ni qushlarning hayoti bizning xonadonimizda. Bu kitobni 2002 yil Toshkent shahridagi bozorlardan birida xarid qilgan edim. O'sha davrlardan buyon to bugungi kungacha stol kitobimga aylangan. Ishxonaga qatnagan payt ham metroda qaytayotganimda ham shu kitobni mutolaa qilardim. Ichida jo'r haqida yozilgan ma'lumotlar bor, qizilbosh, vyurok haqida. U payt men bu qushni hali yaxshi bilmasdim. Xullas, qushlarga bo'lgan mehrim, qiziqishim qayta bor alangalanishiga zamin yaratgan kitoblardan biri aynan shu kitobdir. Именно эта книжка, которую вы сейчас видите на экране, автором которой является великий ученый профессор Лев Борисович Бема, книга называется «Жизнь птиц у нас дома», сыграла колоссальную роль в моей жизни. То есть мой интерес к птицам возродился после прочтения этой книги. Я несколько раз это все перечитывал, до такой степени много читал ее, чтобы сохранить, продлить ее жизнь. Мне приходилось скотчем заматывать ее обложку. Скотч ёрдамида муқавасини шу китобни қайта ва қайта чирмаб ташлардим, яъни шу китобни умрини узайтириш ниятида.
Bundan tashqari, bir qo'limdagi bu kitob Legenda u nas doma deb nomlanadi. Rossiyalik, xususan Moskva shahrida istiqomat qiluvchi qushlarning katta ishqibozi Aleksandr Nikolayevich Krokhin qalamiga mansub kitob. Bu kitobni 2014-yil muallifning o'zlari menga mamnuniyat ila taqdim etgandilar. Bu uchun ularga albatta tashakkurimni izhor etaman. Aleksandr Krokhin 80-yillarda o'zlarini hikoyalarga qaraganda Toshkent shahriga bir necha marotaba kelganlar. Toshkent shahridagi ko'plab ko'chalarni juda yaxshi biladilar. Biz bu haqda ular bilan ko'p gaplashganmiz. Ещё одна книжка очень дорогая для меня. Ее мне подарил московский любитель певчих птиц Александр Николаевич Крохин, за что ему огромное спасибо. В 2014 году он мне подарил эту книжку. Кстати, в этой книге очень много полезной информации о жизни, о птиц и об Узбекистане. Он очень много теплых слов писал в этой книге. Конечно, ему огромное спасибо. Кроме этой книги, как вы видите, еще очень множество книг великого ученого Альфреда Брэма. Есть книга здесь, есть книга «Птицы Киргизии». Кроме этих книг еще очень-очень много книг. То есть из них какие-то книги отдельно впали в мою душу, если можно так выразиться. То есть они превратились с годами в мою настольную книжку. Мен бейджиз китоблар хусусида соз очканым йок. Малым ки хамамызге китоблар бу хайоттаге образ билан айтканда юльчи юлдузларымыздыр. Улар хайотымыз юлларына мунаввар этадилар. Чунки бу китобларге не-не олимларнинг илму марифатлари, билимлари кўчган. Эти книги одним словом вообще книги путеводные наши звезды. Они всегда освещают нашу жизнь. Энди эса айтып өткәнимиздек mo'jazgina balkon. Ana shu joyda 10 ga yaqin qushim bor. Imkon qadar hikoya qilaman. Kamtargina hozircha qushlarning ko'lami menda, lekin vaqti-vaqti bilan qaysilaridir alishib turadi. Ya'ni muqim darajada uzoq-uzoq yillar boqadigan qushlarim unchalik ko'p emas. A теперь я вас приглашаю на мой не совсем большой балкончик. Там у меня десяток птиц. В основном я содержу насекомоядных птиц. Давайте лучше вместе прогуляемся по этому небольшому балкончику. Hammani ana shu yorqin xonadonimning yorqin burchagiga taklif etaman. Balkonchani hajmi unchalik katta emas. Uzunligi 3 metr 10 santimetr, eni 90 santimetr, balandligi 2 metr 80 santimetr. Balkonchik мой небольшой, в длину чуть больше 3 метров, ширина 90, высота 2,80. Вот так располагаются мои птицы. Келинг хаммасини бошидан бошлаймиз. Аниқроғи 2013 йилдан. 2013 год. Bu qushning nomi Mantikla saksatilis saksatilis, ya'ni ola tosh shaqshaq. Pyostriy kamenniy drost. Bu qushni 2013 yil polaponligidan o'zim uy sharoitida katta qilganman, kenja farzandim bilan birgalikda. Maqsadimiz shu qushga hasharotxo'r qushlarning sayrog'ini o'rgatish edi. Дорогие друзья, эту птицу я выкармливал в 2013 году, ранее я об этом сообщал, это самец пестрокаменного дрозда, в 2013 году это все было. Целью была обучить птицу к песням насекомоядных птиц, в какой-то мере это удалось. Давайте вместе послушаем его песню, которую я записывал несколько лет тому назад. Шукшчана бірнечил аваль сайраген пайтеда язбу алгандым, келин хазы бірнечил. Birgalikda o'sha yozuvni eshitsak. Mana bu qushchaning nomi esa Silvia atricapilla atricapilla. Qorabosh moyqut, ya'ni Slavka chernogolovka. Bu qushni 2016 yil Moskvalik taniqli qush ishqibozi Aleksandr Nikolayevich Krokhin menga sovg'a qilgan edilar. Qushchaning sayrog'i o'ziga xos. Bu qushlar eng chiroyli sayraydigan qushlar qatoriga kirishadi, ya'ni moyqutlar oilasida.
ya'ni o'sha slavkovoy semeystvo ichida eng jozibador sayroqqa ega qushlardan. Etuptitsu в 2016 году мне подарил любитель певчих птиц, московский любитель Александр Николаевич Крохин, за что ему огромное спасибо. Несколько лет тому назад я записывал песенку. Давайте вместе послушаем. Бұқұш Сильвия Хортензис. Сайроқы Майқұт, яғни певчая славка. Юртымызге бұқұш апрель орталарыда үчіп келеді, орта Асияда көпаяды ва яна кеген қышлаш давырыны өтәш үчін өзінің маконларыға үчіп кетеді. Песенка у этой птицы тоже очень приятная. Кстати, это тоже представитель рода славковых, но заметно крупнее славки черноголовки. Певчая славка. Лустиния Хафизи, Хафиз Бульбуля, Соловей Гафиза. Бұқшчаны 2018 yildan buyon parvarishlayman. Хафиз Бульбуллары диорымызге Олт Осио ва Африка мамлекетлерден апрель орталарыда учіп келе башлайды. Май ахырларыда біздің юртларда купайып, кеген яна куспайтыда өз диорыге қайтып учіп кетеді. Сайрақы құшлар арасыда, хусусан хақиқи бульбуллар арасыда Хафиз бульбуллары ең гузал ва бейтакрар сайраққа еге құшлардан бірдір. Это соловей Гафиза. Эта птица прилетает в Среднюю Азию в середине апреля. Место зимовки Передняя Азия и страны Африки. У этой птицы очень красивая и разнообразная песня. И свистовые звуки, и трелевые звуки есть. В общем, одним словом, соловей Гафиза – выдающийся певец. Сейчас вместе послушаем ее прошлогоднюю песенку. Азизлар, хозир Хафиз бульбулини, сиз хозир тасвирда ко'рib турган қушнинг ўтган йили yozib olingan sayrog'ini birgalikda eshitamiz. Ya'ni xuddi shu qush sayragan. Бұнысы хам Лустиния Хафизи. Это тоже соловей Гафиза. Это очень ручная птица, которую вы сейчас видите на экране. У нее тоже песенка очень приятная. Бұқшча халиге хафызге қарагенде анча йовашрак. Лекин сайрақ джихатыдан халиге бірінчісі назарымды устынақ. Келін, бұқшны хам сайрағыны біргелікте іштамыз. Hippolais icterina, icterina, yashil pirismeshka, zeleneye pirismeshka. Bu kuş ham hasharatxor kuşlarga kiradi. Sayrog'i juda rang-barang, kutilmagan ohanglardan iborat. Bir so'z bilan aytganda, sayroq virtuozi. Эту птичку очень многие любители хорошо знают, зеленую пересмешку. Не зря ее пересмешкой называют. Она обладает очень многими голосами. То есть иногда звуки контрастируют. Давайте послушаем песню «Зеленые пересмешки». Бұнысы Алауда Арвензис, Арвензис, яғни дала торғайы, полевой жаворонок. Бұқшчаны 2019 yildan бері парварышлайман. Сайрағы жүде яқымли, далалар ұзыра
so'ngsiz kumush ohanglarni taratib sayrovchi qushlardan biridir bu. Juda chiroyli ohangga ega. Эту птичку очень многие любители хорошо знают. Ручейком льется серебристо-звенящая песенка у этой птицы. Давайте послушаем вместе. Келинг Бригаликта, Дала Тургайнинг, Таронасы Нештяк. Бунысы эсэ, Джануб-Шарқи Асия давлетлерді яшайдиген куш. Копсихус сауларис, зағзғансымон шама, сарочи шама дрост. Бу куш хам уй шарайтыда өзінің джазбадар сайрағы үчін қадырланып парварышланады. Эту птицу тоже очень многие любители хорошо знают сарочи шаму. У нее очень красивый голос, очень разнообразно поет. Бу кушчаны менге бір қадырданымыз шу ел полапонлигида. Hadiya qilganidilar. Shu qushni yosh paytidan parvarishladim. Hali nar yo modaligi noma'lum edi. Nar ekan, bundan benihoya shodman. O'sha narlarini ko'krak qismi ko'mir rangidagi qora bo'ladi, yelkalari oq, mana hozir tasvirda ko'rayotganingizdek, keyin dumlarini yuqoriga tikka qaratadi narlar. Bu qushchani esa darrov tanigandirsiz. Cardoelis cardoelis parapanizi. Turkiston bo'zbosh savasi. Turkistanskiy sedogolovoy shigol. Bu qushchani ham o'tgan yildan boqaman. Juda mayin sayroqqa ega. U sedogolovoy shiglov очень приятная песенка. На мой взгляд, я, конечно, небольшой любитель щеглиной песни, но на мой взгляд, всё-таки песня у седоголового щегла звучит явно нежнее по сравнению с черноголовым щеглом. Давайте вместе послушаем. Bu qushning lotincha nomi Emberiza buchanani, qoya dehqon chumchug'i, ya'ni skalnaya ovsyanka. Mana azizlar, siz orqali sizning bahonangizda men ham ana shu balkonchani sayr etdim. Garchandki har kuni tongda qushchalarimni parvarishlayman, ularning ozuqasi suvidan xabar olib turaman. Lekin bugun bir boshqacha kun bo'ldi. Sizni yordamingiz bahonangizda, daldangizda men yana bir bor balkonchani sayr etdim. Umidvormanki, bu uchrashuv ham sizga foydali sertaassurot bo'ladi. Zotan insonni hayotda yashashidan maqsad, mohiyat atrofidagi insonlar o'zi bilgan, o'zi his qilgan go'zalliklarni, chiroyli daqiqalarni ulashmoqdir. Men shu daqiqalarni qaysidir ma'noda ulashdim degan niyatni dilimga naqsh etaman. Уважаемые друзья, вот мой скромненький балкончик. Мы с вами вместе прогулялись. Спасибо вам большое за внимание. Желаю всем вам всего наилучшего. Ведь птицы-то не только птицы. Я так думаю, что через птиц, через любовь к птицам, к природе вообще, у нас еще красивее формируется любовь к окружающим, то есть к людям. Именно через эту призму, через эту любовь к природе проходит как бы еще одна любовь. Вот это основной стержень проходит. Вот. И я искренне желаю, чтобы эта любовь никогда не погасла. Любовь к природе, любовь к окружающей среде,
к людям. Ana shu muhabbat, tabiatga ko'rgizgan mehrimiz, insonlarga bo'lgan mehrimiz, muhabbatimiz, yaxshiliklarimizni yanada to'vlantirsa, hayotimiz behuda o'tmaganini qalbimizning tub-tub qavatlaridan yana bir bor his etamiz. Sizlar bilan uchrashganimdan shodman, ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Keyingi uchrashuvdan ham albatta umidvorman. Я еще раз благодарю вас за внимание. Желаю вам всего наилучшего. До новых встреч. Спасибо.